Храпящий снеговик. В заснеженной деревушке Фроствель все любили лепить снеговиков. Но один снеговик был особенно необычным, он умел храпеть. Его звали Снузи, и его храп был настолько громким, что напоминал раскаты грома. Однажды зимней ночью жители деревни услышали глубокий звук «хаох-хаах», эхом разносившийся по холмам. Это был Снузи, который сладко спал и храпел. Шум был настолько громким, что никто не мог уснуть, а звезды, казалось, мерцали в такт его храпу. Жители деревни, не желая нарушать сладкий сон Снузи, смастерили для него огромные наушники из хлопка и блестящей пряжи. Они осторожно надели их на его ледяную голову, и с тех пор Фроствель наслаждался самыми тихими и уютными ночами. Мораль: иногда немного доброты и креативности могут решить самые смешные проблемы.